Ску з'явиться 1100 нових дніпропетровських українських поліцейських. Загалом буде постійно діючих 100 екіпажів, які будуть працювати 24 години на добу і 7 днів на тиждень. Набір фактично здійснюється сьогоднішнього дня в академії внутрішніх справ. Другий етап це перевірка загального рівня знань, перевірка рівня фізичної підготовки, медичний огляд, психодіагностичне тестування, особисте спілкування або інтерв'ю, особиста співбесіда, теоретичне навчання, професійна підготовка та складання іспуту. Хочу якихось змін, брат роботи міліції, всі розстрільни міліції. Хочу сам Мені цікаво. Хотелось себя попробовать в новом амплуа. Мужа будут а может не будет. я думаю, что из получится. мысль стать милиционером, правоохранителем пришла ко мне не сразу. Это в более сознательном возрасте, там 9-11 класс. Был зачислен на факультет криминальной милиции в девятом году. По выпуску пошел работать в райотдел, оперуполномоченному головного розыска. И я здесь успешно выполнял свои функции, имел дело со статистикой. В определенный момент все-таки начинаешь думать, а, собственно, почему я, молодой, здоровый парень, должен отсиживался в кабинете, когда страна находится на не то чтобы на пороге реформ, а уже, уже колесо запущено, уже процесс идет полным ходом, а, а я все еще отсиживаюсь. Он был зерцем всегда. Всегда был зерцем. Почему был? Что в прошедшем времени? Был тут. Сейчас полиция будет. Работала я с детства. Первое, что у меня было, это рынок. Наверное, как у многих других. Я решила попробовать на кого-то, ну, думала что-нибудь такое потяжелее. Естественно, выбрала приватбанк. И что еще хуже, это была касса. Многие думали, что я это все не потяну. Я специально туда пошла для того, чтобы научиться чему-то другому. Ушла потом в декрет, а потом ну, возвращаться просто мне уже туда не хотелось. Пришла увольняться, меня не очень хотели отпускать, предлагали другие должности, зарплату получше. Ну а когда услышали, куда я хочу, говорят, иди со спокойной душой, мы тебя отпускаем. Если что-то не понравится, не подойдет, приходи, мы тебя всегда возьмем. У нее очень сильный характер. Если она чего-то хочет, то она этого добьется, несмотря какой бы ценой. Когда мы снимали, как непропетровцы подают анкеты, возникла очень оригинальная идея тоже подать анкет. Никто не собирался идти в полицию, и никто даже не думал, что туда можно пройти. Мы просто хотели посмотреть и поснимать, как это работает изнутри, отбор полицейских в К своему удивлению, анкетирование я прошла, хотя указала, что у меня нет водительских прав. Но я написала, что готова быстро научиться водить машину. Вашу аудиторию родину. Следующим туром был экзамен. Снять на экзамене не удалось почти ничего, потому что внутри все было очень строго. Сказали убрать все телефоны, планшеты, иначе это грозило удалением из экзаменационной комнаты. Было первое на логику, аналогическое мышление. 60 вопросов, логика, аналогии, немного истории, немного географии. Нелегко. Я прошла и экзамен тоже, и следующим был медицинский осмотр. Для того, чтобы пройти медкомиссию, надо было прийти с выпиской из своей амбулаторной карты по своей поликлинике районной. Кроме сидения в, очень, в небольших очередях и ожидания терапевта, как всегда в районной поликлинике, это не было никаких трудностей. Проходил в поликлинике Министерства внутренних сил Украины в Днепропетровской области. Все было очень хорошо организовано. Врачи стояли на всех этажах, координировали работу, толпы э, людей, которые не знали, куда идти. Медкомиссия неформальная, а медкомиссия по полной программе. То есть, несмотря на то, что все документы у меня были в больнице, как сотрудник милиции. Несмотря на это, всех врачей по порядку, окулист, хирург и даже более детально, чем планово проходят сотрудники. Очень внимательно это все смотрели, слушали. Э, зрение, там, я не знаю, наверное, меня досконально проверили. Невропатолог сразу с порога говорил повышенным тоном, даже немного прикрикивала, говорила резко, заставляла. Ну, фактически я давала команды, что тоже, так я понимаю, было частью медосмотра. И она наблюдала за реакцией людей. Э, девочка, которая была в очереди после меня, к невропатологу, она даже немножко расплакалась. Спасибо большое. Каргана Мая, рефлексы, живави, здорово. Чудово. Это бег 100 метровка, подтягивание на перекладине и бег километр. И отжимания, и вверх как бы никогда у меня не страдали. Сколько раз отжались? 21, один был не засчитан. Таня показала результаты, если честно, посредственные. Но, видимо, в общем рейтинге мне все-таки удалось получить свое место. Бег на 100 метров, как и большинство девочек, я пробежала где-то на прочее. Но бег на 1000 метров в своей группе я пробежала второй. А потом было отжимание. Отжаться надо было минимум 20 раз. И я отжималась, и вот молодой человек, который считал мои отжимания. Він весь час говорил «не зараховано, не зараховано, не зараховано». Я просто рассмеялась легла на этот мат. И он сказал, что все. я отжалась ноль раз. Девушка. На этом моя личная полиция закончилась. Все. После этого психологический тест, тест ММПИ, ММПИ-2 какой-то обновленный. Повторно меня не вызывали. Я там, с помощью Гугла выяснил, что если э, твой психологический практик по каким-то причинам не удалось составить с первого раза, то людей отправляли на дополнительное тестирование. Особенно было такое самое страшное ожидание, когда э, ждала уже на собеседование. Э, прошло три недели после психологического тестирования, но это достаточно долгий период. Вопросы, в принципе, стандартные были для всех, но я знаю, что задавали их по-разному. Когда дождалась, то была, конечно, не сказано рада. И я тогда был на рабочем месте, буря эмоций, вот, чувства смешанные, и думаешь, а что дальше? Тренування достатньо активне, оскільки кожного дня вони вислуховують або 4, або 6 занять, починають о 8.30 і завершують о 18.20. Курс тактичної підготовки він найбільший з усього курсу навчання. Він розрахований на 124 години. Тобто я чотири роки навчався в університеті в цьому університеті справ, і було б дуже добре, якщо так сказати, значно корисніше, якби протягом цих чотирьох років ми навчалися саме за такою програмою. Ті дисципліни, які, можливо, не пов'язані напряму з діяльністю патрульного служби, тобто це не тактика, не вогнева підготовка. Ані фізична підготовка. Це такі дисципліни, які дозволять ефективно виконувати е, обов'язки спортивним поліцейським, не застосовуючи ані силу, ані зброю. Тобто це толерантність, стресостійкість, ефективність комунікації. Це ці дисципліни, які не викладалися взагалі до цього. Не приділялася їм увага. Що в кишені? Що у вас в кишені? Що це? Ключі. Какие ключи? Долгий предмет. Что находится в крышении? Я получаю. Я бы не сказала, что что-то слишком тяжело. Просто то, что это все и сразу, возможно, только из-за этого. Мне нравится. Мне, наоборот, нравится себя же загружать. Мне нравится и физподготовка, что чему нас учат. Пассажиры автомобиля есть? Багато питань виникає зараз. У них зв'язку з недосконалістю законодавства та зокрема, мабуть, найважливіше це питання взаємодії з іншими підрозділами, з прокуратурою, з контролюючими органами. Багато питань вже ж їм доведеться опановувати, вже коли вони вийдуть на вулицю, і в залежності від матеріально технічного забезпечення будуть залежати і ті. Послуги, які вони зможуть надавати населенню на вулицях містах. Ми всі розуміємо, що за старою системою була присутня система показників і мало кого хвилювало насправді, як воно відбувається, а хвилювало лише статистичні показники, кількісні, а не якісні. Сказати зараз однозначно, що всі, хто проходять курс підготовки, зможуть витримати психологічне навантаження. Я думаю, що ні ми, ані психологи не можемо гарантувати. Це. Тому це лише час, це ось лише перевірка вулиці, перевірка їхньою витримкою покаже. Я думаю, готова. Те, що складно, це, звісно, так. Да. Ну, я думаю, просто пройде період адаптації. Думаю, тоді буде як то попроще. Ну, то з годик, може, два, я думаю, не менше. До ми всі зараз тут, тому що всі віримо і не просто віримо, сидячи десь вдома, а ми докладаємо зусиль, робимо все, що від нас залежить, для того, щоб дійсно змінити, змінити щось краще.